Да, вы вот будьте добры, расскажите, вы упоминали о том, что знакомы с представителями 95-й Житомирской аэромобильной бригады. Пожалуйста, несколько слов о том, как вы с ними познакомились и что там произошло. Они просили их фотографировать. Они передавали а, телефон, а, мобильные телефоны номера свои и они в Девочки, вы знаете, если мы не вернемся, пожалуйста, позвоните нашим родителям, что мы были настоящими солдатами, что мы защищали мы преданно а служим Родине, пусть Родина тоже нас не забывает. И вы знаете, мы со слезами на глазах, мы каждый день они думаем. Когда они возвращались, говорят, оттуда не вернулось 200 человек. 200 человек не вернулось. И те ребята, которые просили, дайте нам их на войну, чтобы он нас оберегал. Мы видим, это. вернуться без ноги и руки сейчас лежит в госпитале, и мы тоже а, заботимся о них. Понимаете, мы очень хотим мира. отдать. Донбасс и а, Житомир. Все мы вместе разум. Мы единая Украина. Мы не должны разделяться. Мы хотим, чтобы нас услышали, это политики. А, мы это понимаем. А что